Мой учитель, останься со мной, посиди. Взгляд твой острый, спокойный и ясный. Научи меня жить, не мешая другим. Научи меня быть беспристрастным. Выпей чай со мной. Извини за бардак, он мои отражает тревоги. Мой учитель, скажи мне, что я делал не так? Почему я не вижу дороги? Почему я со всеми и страшно один? Сон. Милее мне стал, чем реальность. Я искал путь внутри золотых середин, но хватался за каждую крайность. Мой учитель с улыбкой притянул мне рюкзак и сказал: ты подобие храма. Собери свое прошлое и отнеси в мусорный бак. Дом твой полон ненужного хлама. Был нелегок у прошлого вес. Как жилось с этим? Невероятно. Я отнес свое прошлое в таинственный лес. Бросил там и вернулся обратно. И теперь в самом центре квартиры пустой, как строитель огромного здания, словно кистью малярной, я крашу мечтой безграничные стены сознания.